Действительно, на протяжении 15-16 века на политической арене возникают или возвышаются новые сильные державы. И это очень сильно отражается на геополитике Северного Кавказа, вообще Кавказского региона. То есть в 15 веке, мы знаем, возвышается Османская империя. А в том же столетии, в конце этого столетия и уже к 16 веку укрепляется и возникает сильная сефевидская династия в Иране. И вот период 16 века, когда идет борьба между этими странами на Северном Кавказе, считается временем турко-иранской экспансии на Северном Кавказе. И, соответственно, самому большому урону, постоянному нападению подвергаются чеченцы, проживавшие на Северо-Восточном Кавказе. И вот на протяжении, скажем, первой половины 16 века чеченский народ стоял перед выбором, что ему делать. Идти на контакт с Османской империей, то есть с турками, как это сделали часть черкесов, идти на контакт с Ираном, как это сделала часть дагестанских народов, или же выбрать какой-то альтернативный путь. И в этой ситуации сложилось так, что возникли две фигуры, исторические фигуры, это чеченские предводители, отец и сын, соответственно, Ушурма и Ших Мурза Окотский. И это, если говорить про Россию, то это время правления Ивана Грозного, когда он расширял свое влияние и на территорию Кавказа, и в западном, восточном направлении присоединения Астраханского ханства, Казанского ханства. И вследствие этих действий, усиления могущества русского царства, то есть Иван Грозный, его политическое влияние распространилось на Кавказе. И вот в этот момент происходит соприкосновение, то есть на Кавказе появляется третий альтернативный игрок, который включается вот в эту вот борьбу за Северный Кавказ. И в этой ситуации, в этой альтернативе Иран, Турция и Москва, чеченцы, то есть чеченская элита в лице Ших Мурзы Окотского и ранее него, его отца Ушурмы, взяли курс на союзные отношения с русским царством. Этому есть достаточно много, об этом говорит много документов. В частности, есть сборник Белокурова, это еще царских времен, русско-кавказские отношения или сношения России с Кавказом. А есть сборники, выпущенные Кушевой, это русско-чеченские отношения, то есть это документы 16-17 веков, в которых достаточно подробно, с именами, с фактами, с переведенными грамотами того же самого Ших Мурзы Окотского описываются те отношения, которые складывались, и в итоге союзные отношения, потому что предыстория, она достаточно длинная, то есть 1560-х годов с момента появления русской крепости на Тереке, это Сунжинский острог, уже возникают отношения, но в 70-е годы русское царство было вынуждено отойти с Северного Кавказа, опять же, из-за конфликта с турками. И в это время такой буфер образовался на Северном Кавказе. Вместе с тем, уходя, Иван Грозный, вообще русское царство оставило на Кавказе приблизительно 500 казаков, которые вместе с чеченцами под руководством Ших Мурзы Окотского предпринимали не одну военную, выезд, не один военный походы. Если говорить про яркие примеры, ориентировочно в 1583 году они оказали совместное сопротивление Осману Паше. Осман Паша это был наместник на Кавказе, оставленный турецким султаном, после того, как турки завоевали у азербайджанцев, вернее у персов Азербайджан. И чеченцы оказали сопротивление Осман Паше, когда он двигался с Дербента в сторону Азова. То есть это достаточно большое расстояние. И Осман Паша, кстати говоря, гневно об этом докладывал Москву. То есть есть все доказательства, примеры того, что действительно в 16 веке чеченцы под предводительством Ших Мурзы Окотского, Ушурмы Окотского увидели из той альтернативы, которая у них была, что самое выгодное для них стратегическое партнерство возможно при максимальном соблюдении их интересов, их самоидентичности, это партнерство с русским царством. То есть сначала это партнерство было непосредственно с Иваном Грозным, потом уже с его сыном Федором Ивановичем и так далее. Фундамент стратегического русско-чеченского партнерства, он был заложен в 16 веке как раз-таки личностями, которые мы упомянули. То есть это во времена Ивана Грозного, во времена Ших Мурзы и Ушурмы Окотских.